Почему ребенок скрипит зубами во сне? К основным причинам скрежета зубов во сне в основном относится это прорезывание зубов. Второе – нарушение прикуса или челюстно-лицевые патологии. Третье – психоэмоциональные или физические нагрузки. Если у ребенка очень высокая вечерняя активность, то есть он смотрит фильмы, он смотрит мультики, он читает книги, он играет в игры компьютерные или в телефоне, то я вам рекомендую исключить этот фактор. Почему? Потому что это приводит к перевозбуждению нервной системы малыша, из-за чего у ребенка будет чуткий тревожный сон, будут ночные страхи, и это будет приводить к скрежетанию зубов. Четвертая причина – это спазм мышц челюстного сустава, может быть в результате заболевания самого сустава или, например, при недостатке кальция или магния. И пятое, друзья, реже всего, конечно, это наследственный фактор.